Печь камин Везувий А007. Клон раньше производился печь камин Амбра. Назывался. Вот тут откидывается верхняя крышка. Варочная плита. Там чугунный пламяотбойник устанавливается. Ну, из такого интересного по этой печке. Вот. Небольшое стеклышко, вообще небольшое. Дверка небольшая. Тут ножки еще лежат. У печи, сейчас покажу. У печи не колосник, а по факту колосниковое дно. Вся вот это дно полностью можно достать.